В этом видео я буду сравнивать оригинальную поддельную водку российского производства 5 Озер». Первое, на что стоит обратить внимание, это цена. Она не должна быть ниже 300 рублей. Если вы видите цену на прилавках магазина 150 либо 250 рублей, знайте, это подделка. Основное отличие оригинала 5 озер от подделки – это синее стекло, для изготовления которого необходимо специальное дорогостоящее оборудование, которое есть только у двух заводов в России. Если стекло в бутылке прозрачное, либо какого-то другого цвета, то эта водка однозначно поддельная. Также нужно обратить внимание на качество стекла. Оно не должно быть мутным. Узоры на бутылке должны быть четко прорисованы. Низкое качество стекла сразу говорит о подделке. На горлышке оригинальной водки 5 озер должен быть изображен щит с надписью. В синем стекле защита в двойне. Если вы не наблюдаете такого щита на бутылке, то лучше сразу отложить ее в сторону и пойти в другой магазин. Всем спасибо за внимание. Остерегайтесь подделок.